Северный Урал, граница республики Коми и Свердловской области. Гора Халат-Чахль, в переводе с языка манси «мертвая вершина». 62 года назад здесь разыгралась трагедия, о причинах которой исследователи спорят по сей день. Группа из 9 туристов-лыжников под руководством пятикурсника Игоря Дятлова погибла в полном составе, предположительно в ночь на 2 февраля 1959 года. Это последние фотокадры, которые сделали дятловцы накануне трагедии. На снимках туристы готовятся к ночлегу, разбивают лагерь. Судя по протоколам следствия, ночью они разрезали палатку изнутри, выбрались наружу и двинулись вниз к лесу. Причем почти все молодые люди были без обуви. Это подтверждают следы. Ночью в метель покинули палатку, свои спальные места в том, в чем они и были, в чем спали, не захватив с собой вообще ничего. Всеобщий страх, может быть, а всеобщая паника тоже может быть. Но самое главное, что было всеобщее желание спастись. И спастись вот прямо сейчас и немедленно, не секундой позже. Вот это вот влияние извне, оно было мгновенным, непознанным, необъяснимым и, скорее всего, смертельно опасным. Картина трагедии впечатлила даже опытных судмедэкспертов. У некоторых дятловцев обнаружили серьезные черепно-мозговые травмы, переломы ребер, внутреннее кровотечение, множественные ссадины. И на всех телах следы обморожения. Количество версий гибели группы перевалило за 100. Исследователи выдвигали самые разные предположения. От схода лавины и нападения диких животных до конфликта с местными охотниками манси или беглыми заключенными. Посреди ночи, по неизвестным причинам, туристы вырвались из палатки. Следы показали, что они бежали вниз с горы в ужасный мороз, без зимней одежды и обуви. Через несколько недель после того, как они должны были дать о себе знать, были отправлены поисковые группы, которые узнали худший исход. Их нашли более чем в миле от палатки, и каждый получил необъяснимые травмы. От порезов и синяков до сломанных черепов, ребер и даже отсутствия языка. Лишь 21 февраля, через неделю после того, как туристы должны были сообщить о своем возвращении, были развернуты поисковые отряды. Однако, имея лишь приблизительное представление о местонахождении команды, им предстояла сложная задача. Поисковая группа состояла из профессионалов, военных и однокурсников, членов туристического клуба университета. Их друзья считали эту миссию спасательной. Поиски туристов, вот этих пропавших, проводили солдаты, армия. Мы самолеты давали, и вертолеты давали, и приезжал туда то ли командующий, то ли замкомандующего военным округом. Евгений был членом другой группы в аналогичной местности. Его команда и команда Дятлова должны были встретиться на обратном пути. Дальше ребят уже не стало. Мы все недоумевали, почему они не явились вовремя. Мы были готовы к тому, чтобы войти в ту команду, которая занялась поисками ребят. Поиск велся как с воздуха, так и несколькими группами на земле. И лишь по прошествии нескольких дней они найдут первую зацепку. Частично засыпанную снегом палатку группы. По официальным данным, палатку нашли 26 февраля. Сокурсники ребят Борис Слободцов и Михаил Шаравин. Их сопровождал местный лесник Иван Пашин. Когда ребята подошли к палатке, стало очевидно, что произошло что-то неладное. Наряду с фонариком, найденным лежащим на снегу, то, что обнаружили внутри, вызвало большее беспокойство. Сама палатка была разорвана, в ногах лежали продукты в мешках. Одеяла были развернуты. Под одеялами разложены ватные куртки, штормовки, а под ними разосланы рюкзаки. Не было следов туристов, а нахождение их зимней одежды и обуви заставило всех волноваться. На следующий день поисковые группы сосредоточили внимание на месте с палаткой. Спустившись по склону, спасатели нашли следующую зацепку.
Примерно в 15-20 метрах от палатки на снегу были видны следы ног человека. Причем видно, что следы оставлены ногами человека без обуви. Следует отметить, что следы вначале оставлены кучно, рядом друг с другом, а дальше расходились. Судя по более поздним рассказам, туристы в панике могли сбегать от какого-то ужасного события. Но судя по шагам, увиденным Слободцовым, становится ясно, что туристы шли или двигались бок о бок по направлению от палатки. Дальше поиски проводились по еле видимым на склоне следам, где команда сделала свое первое ужасное открытие. Тела Кривонищенко и Дорошенко нашли под кедровым деревом, почти в миле от палатки. Евгений Масленников, руководитель университетского спортивного клуба, писал, трупы были в полураздетом состоянии. На трупы Кривонищенко была ковбойка, изорванные белые кальсоны и плавки. Другой одежды не было. На трупе Дорошенко была майка, ковбойка, теплые кальсоны и трусы. Другой одежды также не было. Осмотр места говорил о том, что ими, или при их участии, был разведен костер из веток кедра и елочек. Позже, в тот же день, в 1000 футов от кедрового дерева, команда сделала еще одно мрачное открытие – замороженное тело руководителя группы Игоря Дятлова. Он упал около небольшой березки лицом к палатке. Можно полагать, что он собирался вернуться. Одет Дятлов был теплее Кривонищенко и Дорошенко. Не было шапки, обуви и рукавиц, а также телогрейки и штормовки. В 350 метрах выше Дятлова обнаружили труп Зины Колмогоровой. Она лежала боком, ноги в коленах подтянуты к животу, руки согнуты в локтях и поднесены к лицу. Зина была одета еще теплее, чем Дятлов, но на ней не было телогрейки, обуви и рукавиц. Обнаружение тел 4 туристов было сокрушительным ударом для спасательной группы. Нет, никто не ожидал, что они погибли. Такого еще не было же в истории нашего института. Поэтому все думали, это самое. И даже когда нашли палатку, и то ребята думали, что где-то они, возможно. То есть такого не было. А потом уже лавина горя накинулась на всех, на нас. Поэтому... В последующие дни поисковые группы тщательно исследовали снег на предмет каких-либо следов своих товарищей. 5 марта, спустя 6 дней, после обнаружения первых 4 тел, в ходе поиска было обнаружено еще одно тело – Рустема Слободина. Он тоже был найден повернутым лицом к палатке, что говорит о том, что также, возможно, он пытался вернуться в укрытие к теплой одежде. Все 5 найденных туристов были доставлены в Ивдель на вскрытие. Мрачная задача поисковой группы продолжалась, и дни превратились в недели, без новых зацепок, относительно того, где могут быть оставшиеся 4 туриста. Вскрытие 5 туристов было проведено в Ивделе судмедэкспертом Возрожденным. У Дорошенко, Кривонищенко, Дятлова, Колмогоровой и Слободина на телах были обнаружены порезы и синяки. В качестве особых увечий значились порезы с синяками и ссадинами на носу, бровях и щеках. Также синяки и ссадины были обнаружены на суставах пальцев и тыльной стороне кисти рук. Однако под наблюдением партийных чиновников Возрожденный пришел к выводу, что все эти травмы были результатом падения. Официальной причиной смерти всех 5 было переохлаждение. В документальном источнике совершенно не имеются акты судебно-химической экспертизы. То есть расписка о получении внутренних органов лист 11 наблюдательного производства имеется, причем подписала, как я выяснил, судебный химик Чищихина. И мне стало известно, что Деминова и Чищихина на Роза Люксембург 37 в головном здании областного бюро провели судебно-химическое исследование. Как только стали известны результаты судебно-химического анализа упомянутых экспертов, пришли люди, как называли, в серых пальто. Они изъяли не только акты, включая акты гистологического исследования, что проводил Георгий Владимирович Ганс, это по первой 5,
но изъяли фрагменты внутренних органов ребят по первой пятерке из холодильника. О том, что дело было связано с чем-то очень серьезным, говорит и тот факт, что на вскрытии в морг маленького поселка примчался областной прокурор. Причем скрывали в морге, который обслуживал какую-то колонию или несколько колоний в Зэковском морге. Туда в Игорь прилетел прокурор Свердловской области и 4 дня находился в морге, эти трупы обследовали по целому дню судебные медики. Это говорит о чем-то. То есть, видимо, ему была дана команда посмотреть что-то такое очень серьезное. Это, пожалуй, один из основных моментов, который говорит, что там произошло что-то, скажем так, необычное. Стараясь пресечь растущее внимание, чиновники пытались похоронить туристов без огласки за сотни миль от их родного города. Это лишь разожгло теории заговора, и под нарастающим давлением общественности официальные лица были вынуждены вернуть туристов домой. Тысячи людей приняли участие в похоронной процессии. Те, кто был там, помнят, что за ними наблюдали сотрудники КГБ, разжигавшие страхи о том, что виноваты военные. Начали распространяться слухи о необычных огнях в небе, странных фотографиях и секретных военных испытаниях. Владислав Карелин и его команда были в походе на Урале, недалеко от перевала Дятлова, всего через 2 недели после трагедии. И тогда они сами увидели необъяснимое явление в небе. Раннее утро, я слышу сквозь сон крик дежурных, которые вышли раньше готовить завтрак. Ребята, смотрите-ка! И я выскочил из спальника, из шатра, в чем был, без обуви, без верхней одежды. Значит, вверху, в небе, я увидел какое-то светлое пятно в виде шара округлого. И очень быстро скрылся за деревьями леса. Что это было, мы в то время даже представить себе не могли. Могло ли наблюдение Карелина доказать, что на спорной фотографии был изображен реальный объект? Я думаю, вот этот боеприпас, который испытывался, он и повлиял на них. Это мог быть и взрыв, и вспышка яркая. Но эти огни также видела и команда Карелина. Однако они не испугали их до такой степени, чтобы туристы сбежали из палатки. Разумеется, в отчетах о вскрытии трупов первых 5 туристов не описаны явные следы ранений в результате ракетного взрыва. Также поисковыми группами не было обнаружено никаких признаков взрыва или обломков. Имея это противоречивое доказательство, следователи могли только надеяться, что обнаружение последних 4 путешественников поможет раскрыть тайну. Спустя 3 месяца после происшествия таяние снега привело к новому открытию. Представитель Манси, Куряков, заметил срезанные ветки всего в 150 футах от кедрового дерева. Казалось, они образуют след. Вместе со своей собакой он нашел остатки одежды, которая оказалась изрезана ножом. Поисковая группа быстро переместилась на местность и начала копать. Они нашли небольшой настил, лежащий более чем под 10 футами снега. Срезанные ветки были уложены так, что образовывали самодельный пол, но туристов так и не было. Очень много безумия во всем этом. Они зачем-то ушли за 70 метров от костра, по этому глубокому снегу, между прочим. И там они делали абсолютно бессмысленный настил. Этот настил не имеет никакого значения. На этом настиле лежат 4 кучки одежды. Зачем это все было? Однокурсник ребят Владимир Аскинадзе был один из студентов, которым поручили исследовать местность в поисках своих друзей. У меня был щуп профессиональный, альпийский. У него на конце крючок. Его втыкаешь, потом поворачиваешь и вытаскиваешь.
И в один из тычков мягкое, ну ладно, так и думал, что это мох, повернул, вытаскиваю, а это кусок мяса. Вот, сразу же оврал, все прибежали из палатки, начали быстро раскапывать. Вот раскопали Люду. Тело Людмилы Дубининой нашли на глубине 20 футов под снегом. Она была найдена в небольшом овраге, упавшей на естественный уступ. 3 оставшихся тела – Каливатова, Тибо и Золотарева – были найдены рядом с Дубининой. Они лежали рядом, возможно, в отчаянной попытке поделиться теплом тела в последние минуты своей жизни. И ни один из туристов, будем говорить так, а-ля Золотарев, вот, держал записную книжку в руках. Артюков, когда увидел, аж подпрыгнул. Он начал листать. Мокрая записная книжка, он листал, и она чистая оказалась. Ничего там не было записано. Тела были извлечены и доставлены в пункт эвакуации. Но в то время бушевали страхи военных испытаний и возможного радиационного заражения. Пилоты вертолетов, опасаясь отравления радиацией, отказались перевозить тела, пока те не были помещены в цинковые гробы. Этот шаг наводил на мысль, что подозрение появляется даже у высокопоставленных чиновников. А последующее вскрытие выявило мрачные и неожиданные подробности. Тибо хоть и был одет теплее, чем первые 5 туристов, пострадал от ужасного удара по правой части головы. Протокол вскрытия. Борис Возрожденный. Я не считаю, что эти увечья Тибо получил в результате простого падения с высоты своего роста, то есть удара головой при падении. Обширный перелом кости свода и основания черепа может быть результатом воздействия автомобиля, движущегося на высокой скорости. Установили, что Каливатов тоже был хорошо одет, чтобы справиться с холодом, в лыжную куртку и штаны. Однако на нем не было обуви, и у него тоже присутствовали необычные травмы. За правым ухом имеется ранение неопределенной формы. Шея длинная, тонкая, деформированная в области щитовидного хряща. Эксперт, похоже, не приложил особых усилий, чтобы лучше понять причину этих травм. Официальная причина смерти – переохлаждение. Тем не менее, вопросы лишь появлялись. Золотарева, самого старшего из коллектива, нашли лишь с базовым комплектом одежды. Нижнее белье, лыжные штаны и куртка с расстегнутыми верхними пуговицами. Эксперт отметил ужасное разрушение лица, предположительно из-за ручья, в котором его нашли. Но самым необычным оказался необъяснимый удар по груди Золотарева с огромной силой. Множественные переломы ребер у Золотарева с наличием кровотечения возникли при жизни, являются результатом воздействия большой силы на область грудной клетки Золотарева в момент его падения, сдавливания или отбрасывания. Смерть Золотарева насильственна. На Люде были лыжные штаны, которые сильно пострадали от огня, и 2 свитера. Из-за того, что ей не хватало зимних ботинок, она намотала на ноги рваный свитер. Она была найдена лежащей лицом вниз в потоке талого снега. Эксперт заявил, что это привело к ужасному разложению тканей лица и отсутствию глаз. Невероятно, но он также отметил, что у нее отсутствовал язык, без каких-либо объяснений причин. Поразительно, ведь у Золотарева было то же самое. Люда пострадала от сильного удара в грудь. У нее были сломаны ребра, а этот удар был достаточно силен, чтобы проколоть ей сердце. Я считаю, смерть Дубининой наступила в результате обширного кровоизлияния в правый желудочек сердца, двустороннего перелома ребер и внутреннего кровотечения. Эти повреждения прижизненного характера и являются результатом воздействия большой силы с последующим падением или ушибом. Неясные итоги судмедэкспертизы не особо помогли объяснить трагедию и лишь породили новые вопросы. Ведущему следователю Иванову было не от чего оттолкнуться, учитывая разговоры о военных испытаниях. Он приказал проверить одежду студентов на радиацию.
удивлению, некоторые из найденных в ущелье тел туристов показали уровень радиации выше нормы. Откуда в вещах дятловцев радиация? И как следователь Иванов мог об этом догадаться? В 1959 году подобные исследования проводились редко. Да и обстоятельства дела группы Дятлова к этому, на первый взгляд, не располагали. Зачем ее вообще проводили? Вот зачем вдруг? Почему? Потому что в уголовном деле ответа как раз вот на этот вопрос нет. Почему ее проводили, эту радиацию? Почему вдруг Иванов назначил радиационную экспертизу? Постановление о назначении есть в уголовном деле. Причем он там пишет, чтобы выяснить причину гибели туристов. А почему он решил, что причина гибели туристов именно в радиации? Но, может быть, следователь Иванов знал что-то, чего не знаем мы? Ответ на этот вопрос мы можем найти в его статье, опубликованной в 1990 году. В ней он пишет, что радиацию распространяли летающие огненные шары, и они же убили туристов. О загадочных шарах рассказывал не только Иванов. В районе Атартена их видели и до похода дятловцев, во время их поисков, а по некоторым данным и задолго до этого. Об этом писал известный наш ученый и путешественник Иван Лепехин. Он много путешествовал по Сибири, но это уже в конце 18 века. Он упоминал об этом. Неопознанные летающие объекты в 1959 году на Северном Урале видели десятки людей. И вот уже 60 лет эти объекты не дают покоя исследователям. Лев Иванов, криминалист, занимавшийся расследованием гибели группы Дятлова, обнаружил на перевале обожженные следы на молодых елках. При этом снег не был оплавлен, а деревья не были повреждены. Такое впечатление, что кто-то избирательно стрелял тепловым лучом. Иванов отправил одежду погибших на экспертизу, которая показала существенный уровень радиации. В обкоме приказали результат засекретить. Иванов закрыл дело, написав: «Туристы столкнулись со стихийной силой, преодолеть которую были не в состоянии». По его словам, он имел в виду именно НЛО. По всей видимости, летающая тарелка сияла как гигантский софит, излучая не только ослепительный свет, но и тепло. Это доказывают следы участников группы Дятлова, которые на снегу почему-то покрылись льдом и так сохранялись до весны. Большую часть материала Лев Иванов посвящает не конкретным уликам, а странным огненным шарам, о которых на допросах ему рассказали Манси. В ночь с 1 на 2 февраля они видели в небе неподалеку от перевала Дятлова необычное свечение и слышали какой-то гул. Но этим показаниям почему-то не придали значения. А само дело, которое вел Лев Иванов, после упоминания о повышенном радиоактивном фоне спешно закрыли и засекретили. Будучи человеком в погонах, подчинялся своим начальникам. Его заставляли принять формулировку, которую он и предпринял. Следует считать, что причиной гибели туристов явилась стихийная сила, преодолеть которую туристы были не в состоянии. Уголовное дело о смерти группы туристов и дальнейшее расследование закрыто. Именно после протокола допроса возрожденного Иванов не имел права закрывать это дело. Они закрыли 28 мая. Почему? Евгений Федорович Окишев, замначальника следственной части в 1959 году областной прокуратуры, уже в наши дни вспоминал в своих интервью, что просто их заставили это сделать. Под любым предлогом здесь и появилась эта стихийная сила. И, безусловно, если лиц, сопричастных к следственным действиям, отправляют на радиационные экспертизы, на радиацию, всех, кто принимал это участие, а возрожденный, по моим источникам, которые работали с ним не один десяток лет, говорил, что у него ухудшение здоровья, со здоровьем началось после поездки в Ивдель, отказывали ноги. Я считаю, что причиной трагедии стал тот объект, который туристы сфотографировали на последнем кадре пленки.
я опросил очевидца тех событий, который никогда об этом, то есть на широкую аудиторию, не говорил. Я имею в виду Ходорченко. Это представитель как раз Северной геологоразведочной экспедиции. Работал он в Тальинской партии. Эдуард Степанович как раз именно в те зимние дни работал в таежном участке, практически соседнем, именно с той точкой, где погибли свердловские туристы. И как раз он свидетельствовал о том, что поздно вечером он видел вот этот огненный шар зависший. А на утро, по его воспоминаниям, как раз над той местностью, над тем квадратом начали кружить военный самолет. Это очень интересное свидетельство, потому что ранее мы слышали о том, что, выходя из ДК имени Дзержинского, это после киносеанса представители то ли Ивделага, то ли воинской части 6602, как раз видели вот эти всполохи тоже в районе горы Атартен. Ваша версия какая? От чего ребята погибли? Это была какая-то сила, которая вызвала у них дикий страх. Страх, заставивший их позабыть все правила, которые вы научили. Люди невероятно испугались. Люди не могут так испугаться ни зверя, ни человека. Вот так, чтобы голыми выскочить, не может быть. Значит, они испугались чего-то, что они не могут объяснить. Только в этом случае люди так выбегают. Дальше мы видим несколько непонятных явлений, которые, конечно, мы же мудрые, мы всегда можем объяснить, но они необъяснимы все равно. У кого-то возникает мысль о том, что это произошло естественным образом. Разве все это не доказывает то, что все это произошло образом странным? Что никакими обычными вещами это все не объясняется. Просто вот все эти доказательства, в том числе то, что говорите вы. Мне кажется, очевидно, что речь идет о какой-то странной истории. Инопланетяне, снежный человек, может быть, что-то, что не подвластно нашему уму. Нам же кажется, что мы все знаем. Может найти что-то, что мы даже понятия не имеем. Именно поэтому мне кажется, что вот это для меня явилось последним аргументом, что произошла какая-то невероятная, необъяснимая история. Мне кажется, что произошло нечто выходящее за естественные какие-то рамки. Вот. Ну что, я не знаю, какие-то... Мы же очень мало знаем о нашем мире. Вот. На самом-то деле. Это сейчас это кажется только. Вот, может быть, какие-то, я допускаю инопланетян, я допускаю каких-то неведомых чудовищ. Все что угодно может быть. Может, там в районе Урала какая-нибудь дырка торчит, которая ведет вообще во внеземную цивилизацию или в цивилизацию, которая скрыта в глубине Земли. Там действительно реально есть очень много загадок, и с этими загадками существует такая очень странная ситуация. Вот любая версия идет, и в середине или в конце этой, казалось бы, правдоподобной версии возникает обязательно фактор, который опровергает эту версию. Вы знаете, я был сам лыжником, и я сам ходил в такие походы. Вы знаете, я вам могу точно сказать, я думаю, подтвердят, что они не должны были погибнуть вообще, потому что они молодые, здоровые, живучие, с хорошим опытом. Но они все погибли за считанные часы. Там есть действительно очень большая тайна. Каждый, кто сталкивается с этой историей, задает себе этот вопрос. Что же там случилось? Они попали в такое место, это можно сказать, что они неожиданно попали в параллельный мир. Эта смерть не случайна. Виноваты в этой смерти не люди. Есть вещи, которые вне понимания.
Здесь в этот момент никто не будет думать о куртке или о тапочках. Когда я концентрируюсь на одном, я чувствую шок ото всех. От этих фотографий идет какая-то тяжесть, что-то пугающее. А что с ними все-таки случилось? Я чувствую невыносимую боль, ужас, шок. После анализа всех имеющихся улик, современные эксперты приходят к выводу, что расследование, которым занимался Лев Иванов, это всего лишь часть более крупного и масштабного второго уголовного дела. Именно туда могла перекочевать большая часть первичных документов. Для того, чтобы сказать, что же там произошло, нужно, вот, чтобы было найдено второе дело. И там все будет сказано. Может быть, еще что-то такое, что даже до сих пор секретно. В будущем, возможно, появится больше доказательств и теорий, связанных с этим делом. Но из уважения к группе Дятлова, я считаю, что все они должны изучаться непредвзято. Мы можем смотреть на это разными глазами, но у нас одинаковое видение. Мы хотим навсегда покончить с тайной неизвестной непреодолимой силы. В июле 2020 года российские власти опубликовали итоги своего двухлетнего расследования. Причиной смерти группы Дятлова считается сход лавины. В августе того же года отделение поставило под вопрос решение их собственного главного следователя. На сегодняшний день дело остается нераскрытым.